Вірш Псалом 138. «Куда пойду от Духа Твоего? И от лица Святого где укроюсь? Везде Ты есть. Нет уголка того, куда бы мог бы скрыть я свою совесть. Взойду на небо, и на небе Ты. Ты у преисподней каждого находишь. И север, юг, и дальний круг земли Ты во мгновенье все вокруг обходишь». И если б крылья взял я у зари, на край бы моря вдруг переселился, и там увижу мощь твоей руки, и там удержит крепкая десница. А может, тьма сотмила бы от тебя, и ночь темнее, чем обычней стала. Но пред тобою даже тьма светла, и ночь, как утро, светом засияла б. Везде ты есть. Повсюду только ты, и места нет, где ты не пребываешь. И если я решил, куда идти, в конце пути меня ты ожидаешь. Нигде не скроюсь от очей твоих, и что б ни сделал, ты все замечаешь. Еще нет слов на устах моих, а ты его ведь совершенно знаешь». Ты знаешь все, когда сажусь, встаю, и разумеешь в сердце помышления. Я отдыхаю, еду или иду, ты окружаешь каждое мгновенье. И сзаду ты, и спереди меня, с собой объемлешь, чудно ограждаешь. Тебя не видят бренные глаза, но все равно со мной ты пребываешь. Я спать ложусь, и ты тогда со мной. Даешь мне сон, а сам не спишь, не дремлешь. Как пробуждаюсь, все еще с тобой. Ты, если надо, жизнь мою изменишь. Ты все творишь, и внутренность мою. Ты сотворил так чудно и прекрасно. Я так устроен дивно, что уму понять порою трудно, неподвластно. Зародыш мой очами видел ты. Когда я втайне был лишь созидаем, ты назначаешь месяцы и дни, когда о том еще никто не знает. Соткал меня, когда в чреве был, образовал во глубине утробы и кости в моем теле разместил и сделал так, чтобы ходили ноги. Ты дал мне руки, уши и глаза, и все, что полагается, не больше. И в свою книгу дни все записал, где счет для них ведется очень точный. Ты дал уста, и в них ты речь вложил, чтобы с тобою мог всегда общаться, чтобы тебя я славил и хвалил, делами рук твоих мог восхищаться. Как сладки помышления твои, возвышены, числом не сосчитаешь, меня ты учишь, видишь изнутри, и не один еще раз испытаешь. И если ты захочешь испытать, я пред тобой препятствовать не стану, но только милости не отнимай, ты причиняешь и врачуешь раны. Узнай меня, что я в себе ношу, и посмотри, что в сердце, в помышлениях, не на опасном ли пути стою. Мне дай твои святые откровения, скажи мне все, о Господи, прошу, и то, что сам в себе не замечаю, я от тебя сокрыться не могу, ты все во всем, меня всего ты знаешь. Аминь.